Вот, срезал елку. Я даже не знаю, как этого человека назвать. Как вы грузите? Ну, мы сфотографируете. Конечно, все снимается. Елку украли. Человек приехал, срубал елку и уехал. Буча. А вот еще. А вот еще одни. Я даже не знаю, как таких людей назвать. Просто не люди. Не жалко природу. Не жалко, что у нас климат становится. Вот. Просто поломали ветки. Была пушистая, красивая елка. Возможно, это он и сделал еще. Не жалко людям вообще природы. Ты видел, как испортили? Вот, срезал елку. Я даже не знаю, как этого человека назвать. Явно проживает где-то здесь недалеко. Ну, видно, не жалко, что леса скоро не будет. Это буча. Вот напротив этой конской фермы. Срезал елочку.